Жили-были на одном дворе козел да баран. Жили дружно, сено клок и тот пополам. А коли вилы вбок, так одному коту Ваське. Он такой вор и разбойник, каждый час на промысле. И где что плохо лежит, так у него брюхо болит. Вот стоят себе козел да баран и разговаривают. Откуда ни возьмись, котишка-мурлышка, серый лобишка идет, плачет. Козел да баран его спрашивает. Вот каток, серенький лобок, о чем ты плачешь? На 3 ногах скачешь. Как же мне не плакать? Била меня хозяйка, уши выдирала, ноги приломала, да еще и удавить обещала. А за какую вину такая тебе погибель? А за то, что сметанку слезал. Баба меня била, приговаривала, к нам, где придет зять, где будет сметанки взять? Ах, придется колоть козла да барана. Заревели козел да баран. Ах ты, серый кот, бестолковый лоб! За что ж ты нас-то загубил? Вот мы тебя забодаем. Тут кот Мурлыка вину свою приносил и прощения просил. Козел да баран его простили и стали втроем думать, как быть. — А ну, средний брат, — спросил кот барана, — крепок ли у тебя лоб? Попробуй-ка о ворота. Поднялся баран, с разбегу стукнулся в ворота лбом. Покачнулись ворота, да не отворились. — А ну, старшой брат, — спросил кот козла, — крепок ли у тебя лоб? Попробуй-ка о ворота. Поднялся козел козлище, разбежался, ударился. Ворота отворились, пыль столбом поднимается, трава к земле преклоняется. Бегут козел да баран, а за ними скачет на 3 ногах кот серый лоб. Устал кот. Посадил его козел себе на спину, и поскакали они опять по горам, по долам, по сыпучим пескам. Долго бежали, пока в ногах силы хватило. Остановились отдыхать. А ночь была осенняя, холодная. Где огня взять? Думают козел да баран. А кот серый лоб уже добыл бересты, обернул козлу рога и велел ему с бараном стукнуться лбами. Стукнулись козел с бараном, да так крепко, искры из глаз посыпались. Береста и запылала. Развели они огонь, сели и греются.
Не успели путем обогреться, глядь, жалует незваный гость медведь. Пустите обогреться, отдохнуть, что-то мочи моей нет. Ходил на пасеку, да подрался с мужиками. Пожаловался медведь. Стали они вчетвером делить темную ночь. Медведь под стогом, кот серый лоб на стогу, а козел с бараном у костра. Вдруг идут 7 серых волков, 8 белый, и прямо к стогу. Заблеяли козел да баран со страху. А кот серый лоб такую речь повел. Ах ты, белый волк, над волками князь, не серди нашего старшего брата. Он у нас как расходится, никому не сдобровать. Видите, у него борода, в ней-то и сила. Лучше с честью попросите. Хочу, дескать, силу попытать с меньшим братишкой, вон что под стогом лежит. Волки обступили медведя и стали его задирать. Медведь крепился, крепился. Да как, хватит на каждую лапу по волку. Перепугались волки, выдрались кое-как, да, поджав хвосты, давай наутек. А козел да баран тем временем подхватили кота, побежали в лес. И опять наткнулись на серых волков. Кот живо вскарабкался на макушку ели, козел с бараном схватили за еловый сук и повисли. А волки стоят под елью, зубами лязгают. Видит кот серый лоб, что дело плохо. Стал кидать в волков еловые шишки да приговаривать. Раз волк, 2 волк, 3 волк. Всего-то по волку на брата. Я давеча 2 волков съел с косточками, еще сытеханик. Ты, больший брат, бери себе и мою долю. Только сказала эти речи, козел сорвался и упал прямо рогами на волка. А кот, знай свое, кричит: Держи их! Лови их! Тут на волков напал такой страх. Пустились они бежать без оглядки. А кот серый лоб, козел да баран пошли своей